Стены начали расти, и если в прошлом видео здесь была просто бетонная коробка, то сейчас уже чувствуется, где будет кухня, а где спальня. Первым делом мы сделали разметку. Это, наверное, самый ответственный момент. Перенести план с бумаги прямо на пол. Отступаем, перемеряем по 10 раз, потому как косяк на этом этапе, и все, потом либо дверь не влезет, либо розетка окажется в стене. Но когда линии готовы, начинается самое интересное — кладка. Берем газоблок, он легкий, ровный, и с ним реально приятно работать. Вот так ряд за рядом пустота начинает отступать. Уже через пару часов появились первые контуры комнат. Самое крутое — стоять в квартире, когда стены только начали появляться. Ты уже не просто смотришь на голый бетон, а реально представляешь. Если было интересно, подписывайся и ставь лайк.